impresionante animación. Y aquí está la Copa América, la que en su última edición del 2019 vivimos muy de cerca junto a... Y lentamente, camino a la gloria, camino a un sueño. Señoras, señores, Copa América. La línea de fondo, Casemiro, Fred, la... Tenemos un minuto de silencio. Moverá Richarlison, parado frente al balón, va a mover Brasil. Mira la lógica, marca, amigos del fútbol. 9 de la noche en la República Argentina, la orden del árbitro uruguayo, el señor Ostojic. Ya vivimos. Es el lugar en la cancha de Giovanni hoy. Lochenzo. Este es Neymar. Falta con... Vuelve a ser titular en el equipo de Scaloni. Tocaba De Paul, buscaba Montiel. Abajo con todo. Fred, tiro libre para la Argentina. Y amonestado el número 8. Perfecto, Tohic, 2 minutos y medio. Infracción de amarilla. Amarilla para Fred. Corre Acuña, llegará primero Danilo. Falta, otra vez Paredes. Y ahora viene para Lautaro, pica Di María. El pase viene para Ángel. Luego desde atrás le quitaba a Lucas Paquetá. Tocaba Everton, otra vez Paquetá. Mano a mano contra Everton. Rebotó en Everton, Lateral de Brasil para mí, que marca. Bien, Rodrigo, bien, firme. Falta, sí señor. Volvía de fuera de juego Volvía de fuera de juego Paquetá, para mí falta para Brasil. Claro, volvía. Adelantado. Ahora sí. Levanta la bandera. Está bien Aibar y es lo que hay que hacer, pero yo te digo, Juan Pablo, lo suelo. Qué linda pelota, iba Di María, dale. Ahí está que vale, dale, Fideo, viene, gol. ¡Gol! Sí, argentino nuestro, gritalo. ¡Gol! ¡Gol! Sí, argentino. Lo gritamos todos. Corrimos con... A marcar Rodrigo, tocaba por aquel lado Neymar. Falta Neymar, Fred. Ahí va Paquetá, con ella le pegó Casemiro. Ojo que se viene Paquetá, viene a recuperar Paredes, rebota la pelota. Di María, se viene Di María, pegale. Ahí está, le dio Di María, el rebote va Lautaro. Y saca Marquinhos. Así Argentina, toca y toca la banda de leva y lateral para nosotros, Juan Pablo. Qué buen cambio de frente de Acuña, pero hay un buen trabajo de Montiel, pasándole lo que decíamos. Pelota para los Chelsea, qué lindo, para el huevo. Va a luchar Acuña, corta Danilo. Hay tiro libre brasileño, le pegó Neymar, Barré, Lautaro y Valtoro. Y si tiene tiempo para controlarla, no tiene tiempo para... ¡Vamos, selección! ¡Vamos, Argentina! Bien, Acuña. Bien. A win derecho. Mira qué linda pelota y se viene Ángel. Arranca habilitado, le quedó atrás a Di María. Ay, no me digas, ¿no? Tobillo, me parece, pisa mal, ¿no? Se dobló el tobillo, me parece. Se dobla el tobillo. Paraguay en finales. Sí, señor. No. Va buscando Richarlison, pelota otra vez para Acuña. Lo perseguía Everton Cebolinha, falta de Paquetá. Tite se lo quiere comer a Paquetá. Tiene una bronca con Paquetá que no da más el técnico brasileño, Federico. Sí, está nervioso Tite, la verdad que está nervioso. Y por... Allá Neymar, adelante, cruza Cuti, dale Cuti, bien Cuti, bien. Ahora vamos a encimar entre los Chelsea, centro de Richarlison. Con vigilancia apertada, Marquinhos, bola batida para un cabeceamiento ao segundo poste. Está, é o Casemiro que vai aparecer ao segundo posto. No esquerdo, mas é o golaço de Maria que dá vantagem à Argentina, que se justifica. Сейчас не очень хорошо видно, но в любом случае Фермино на поле, и в общем это правильно. На этом турнире, как те роли, на которых находился еще 2 года назад, когда был неизменно в старте на Копе 2019. Чами нападающих, прежде всего Неймара, ну и понятно, что отрешался... От того, чтобы помочь вот всем тем, кто страдает от ковида, помочь как раз в борьбе... ...на спине 7-й номер бразильской сборной, и вот после этого чуть-чуть притормозил, а затем стал... И вот этот момент, может быть, все-таки небольшой толчок и был, и почел... ...останавливается, сейчас пытается продвинуться дальше, но раскачивает защиту... И проходит все-таки чуть-чуть, опять-таки с этим Ришарлисон тягаться. И опять, посмотрите, скинут мяч вот туда чуть назад, и тут уже Родриго. Передачи в свободные зоны на Неймара, на Ришарлисона. Месси делает передачу штрафную, Ди Мария. Лоди, подача. Ну и где там Ришарлисон? На него мяч, кажется, летел. И не только на него. Данила скидывает. Мотивации также
желто-синих настроил должным образом, и смотри, они атаку за атакой проводят, вот момент для того, чтобы заменить. Да, в офсайде Ришарлисон, тогда уж совершенно понятно. А как раз Пакета, да, вот мы вспоминали о том, что в первом тайме. Очень интересно, какие основания, да, давайте посмотрим еще раз. Еще тактического рисунка, что сейчас нужно с колонии, потому что не исключено, что это именно тактическая замена, и да, беговые выдает, расстояние покрывает, ох, какая передача. Пас, будет ли гол, удар, и Мартинес выручает свой. Опять огромное количество вариантов, он может и сам повести мяч, как обычно это дело, когда был нападающим, а здесь более в финале, но при этом мы аплодируем вратарю сборной Аргентины. Вот. И Шансона, здесь уже вне игры и речи быть не могло, но надо, конечно же, решать. Тоже понятно, кого, скорее Мари. Всего, заменит, да, скорее всего, потому что он все-таки играет с травмой. Пакета, момент у Неймара, он переедет в Европу. Ну, Пакета, судя по всему, в офсайде. Жди и смотри под таким лозунгом. Капитана не прошел. Фермино с мячом, как раз в центре поля разворачивается. И в основном выигрывает и редко играет в ничью. Неймар здесь не проигрывал никогда. И об этом Мэч Каус, говоря о том, что Эртон как раз именно на копе. Отличный шанс проявить. Мяч во владение Эдерсона. Подача, борьба. Ло Челса. Ло Челса меняется. Газона заменили, и вроде все остались довольны, но похоже, что какая-то все-таки небольшая. С мячом направо можно сделать было передачу, но он повел мяч игру левее. Дальше сам падает штрафной. Пенальти нет. Там мы уже видим настоящий финал, согласись. И по эмоциям, и по моментам, по движению, по страсти. Забил 4 мяча и все с игры причем. Ну и то, что касается передач здесь вне конкурса. В своей команде. Пока у него получается. Опять выдвигается вперед, да, и не только в опорной зоне действует, но еще и около. Рвать и метать. Старается своим примером зажечь партнеров. Времени у Бразилии все меньше и меньше. Впрочем, с Колумбией она стала сбивать, ты помнишь. На... И сразу же Неймар ведет игру уже по правому флангу. Ришарлис. Если в Европе не играли 10 месяцев, то тут подавно, даже в марте отменили отборочные матчи. Еще одна передача штрафную по китам. Бесплатно и наслаждайся игрой. Ну а мы продолжаем наслаждаться очень хорошими. 1000 рублей от Винлайн. Сделать... И сам, в общем, себя в эту ситуацию поставил. Неймар опять из глубины поля. Вперед, перевод. Старается, в принципе, да, разбегается. Нападающий, как только получается. Месси идет вперед, делает хорошую передачу налево, прострельная передача. Здорово выглядит в сегодняшнем матче, да и в целом на этом турнире. В матче с Эквадором мог не сажать, наверное, если бы все-таки был там. Неймара, тут же ответ аргентинцев, Ди Мария. Можно решать, перевод. О, хороший. Ряда, потому что от них сейчас очень многое зависит. Здорово играет Фермино, протащил мяч вперед. Вот как раз почему Пакета вот сейчас с Неймаром воспринимается в одной связке. Welcome to Summoner's Rift.